В міському центрі культури і дозвілля кінотеатр Мир відкрилась виставка творчих робіт. Картина в техніці Об'ємна вовняна акварель, підготовлена творчим колективом єврейського центру Естер. Доброго дня, шановні гості! Ми раді вітати вас у нашому закладі на відкритті експозиції творчих робіт «Тепло акварелі». Мистецтво ніколи не залишало людину. Завжди відповідало її потребам і її ідеалу, завжди допомагала людині у її творчому пошуку, народжувалася з людиною, розвивалася з її історичним життям. У мистецтві людина знаходить і на і відповіді на життєво важливі питання, і заспокоєння від повсякденної душі. З усього різноманіття людина вибирає для душі те, що їй найбільш близьке, що дає поживу її розуму та почуттям. Конотопщина здавна славилася великою кількістю творчих особистостей. І сьогодні ми маємо нагоду познайомитись із творчістю без заперечення талановитих майстен, які працюють у стилі вогняної акварелі. Вовна це природній матеріал, з якого виготовляють вироби, що несуть заряд позитивної енергії, теплоту людських рук і володіють індивідуальністю. Її використовують для створення одягу, прикрас для різних предметів інтер'єру. Картини, написані на полотні фарбами, ні для кого не дивина. А от картина намальована вовною без фарби і пензля це вже щось незвичайне та захоплююче. Техніка вовняна акварель називається саме так, тому що картина малюється за допомогою пасин кольорової вовни. Акварель в з перекладі з французької, означає водяниста. Ця властивість фарби дає можливість зображення легкості, прозорості. В мастинні використовують акрилові і віскозні елементи, досягаючи притаманної їх робота мальовничості. Сьогодні на нашому святі присутні люди, які люблять і поважають мистецтво, та які внесли значний внесок у розвиток, у розвиток мистецтва Конотопщини. До слова запрошується головний спеціаліст відділу культури і туризму Павло Вікторович Степанізін. Шановні друзі, шановні присутні, ми сьогодні маємо змогу присутні бути на чудовій виставці, чудові роботи, які виконані незвичні для нас техніці, але їхня цінність, я вважаю, ще більш від цього вища. Також хочу подякувати людям, які організували цю виставку. Вони є активними учасниками загальноміських заходів, активно співпрацюють з дітьми, з нашими мешканцями. Від імені міської влади та відділу культури і туризму хочу, будь ласка, вручити подяку начальника відділу культури і туризму. Будь ласка, <плес> малювання вовною дозволяє використовувати дивовижні властивості цього матеріалу, замінюючи фарби, прийоми у вовняні акварелі, дуже, дуже схожі з прийомами, що використовуються у вусі. Більш детально про тонкості даної техніки запрошуємо розповісти нашу майстриню Тетяну Леонідівну. Добрий день, мене зовут Тетяна, я руководитель дизайн-студії еврейского общинного центру СТР. Мы занимались разным рукоделием, и приблизительно около полугода назад мы увидели в интернете удивительные картины из шерсти, и очень захотелось попробовать самим. Это очень интересный материал, он натуральный, это натуральная шерсть австралийской овцы, которую выращивают специально из-за ее длинной шерсти. Это длинные пасмы шерсти, которые, если их выщипывать э, тоненькими пасмочками, вот образуют такую фактуру очень интересную. Мы попробовали на нашей дизайн-студии, и кто один раз попробует, невозможно просто оторваться от этого процесса. Не надо быть художником, это ну, минимально, это желание, фантазия, ну и шерсть, естественно. И родилась вот эта выставка, которую мы представляем здесь. И хотим научить желающих показать, научить, как это делается и создать свои шедевры. Сьогодні на нашій виставці ви маєте змогу ознайомитися з чудовими роботами, які немов випромінюють тепло. А вже в рамках проведення нашого виставкового проєкту сьогодні та 8 грудня відбудуться майстер-класи на новорічну тематику, участь якому може взяти будь-який бажаючий навички малюнка не є обов'язковими. Дякуємо за увагу. Запрошуємо всіх гостей до перегляду робіт, представлених на выставке. Я хотела бы для, для начала обратиться к мастеру. Таня, скажите мне, пожалуйста, вот как называется вот, техника изготовления вот этих вот картин. Это картина, это шедевр. Нарисован не красками, а нарисован шерстью. Шерсть натуральная шерсть, специально выращенная австралийская овцы меридос, у которой длинная очень шерсть. Она окрашена в разные цвета, и ей ну, кто-то придумал рисовать э, картины этой шерстью. Из шерсти вообще много делается очень всего интересного, делаются украшения, делается одежда, головные уборы, обувь. Ну и вот а как вы узнали, что такая техника живописи существует? В интернете увидели. У нас в нашем центре, Еврейском общинном центре Эстер, есть дизайн-студия, в которой мы делали всякие разные поделки. В том числе и шести украшения делали. И вот увидели картины, решили попробовать. И увлеклись все. И как давно вы этим занимаетесь? Ну, где-то, может быть, около года. Молодцы. Я хотела бы теперь, Рита, скажи, пожалуйста, кому из вас вообще пришла идея сделать такую выставку и пригласить Конотопчан? Я вам хочу сказать, что мы занимаемся не только, мы занимаемся общинной работой вообще. В рамках этой общинной работы мы написали грант, еврейское местечко, пару слов о Конотопе». вот. И в рамках этого проекта мы были в разных городах, Чернигов, Харьков, Черкассы. И в рамках проекта была включена и выставка художественной по шерсти выставка, и мастер-классы по шерсти. И они проходили очень с большим успехом. А потом, когда 6 Сентября был день города, нам дали здесь место, и мы тоже делали выставку, и делали мастер-классы. И, несмотря на дождь проливной, очень удачно прошла выставка, и все просили продолжить мастер-класс, но, к сожалению, разогнал дождь и решили, что потом мы продлим нашу работу, да. Вот. И таким образом мы договорились, назначили дату и готовились к этой выставке, сделали... Ну, Еще у меня вопрос, Таня, вот эту вот картину, которую вы держите в руках, вот сколько времени нужно для ее изготовления окончательного? Ну, для заряжения? этой картины, конечно, надо много времени, может быть, и день, и два. Это ну, тонкая работа, очень такая... Да, а это да, тонкие жесткие листы, да. Которые да. В но для Простой картинки это достаточно 1-2 часа фантазия, желание и шерсть, естественно. И получаются действительно шедевры. Она уже заранее окрашенная, да? Да, шерсть окрашена, она разных цветов, абсолютно палитра огромная. Но шедевр можно сделать из черной и белой шерсти. Просто черная и белая шерсть. Получается шикарная картина. Была бы фантазия. Спасибо. Еще один вопрос крите. Вот ты его как держишь властными руками созданную да, картину в той же самой технике, это шерсть, да. Но да. и такая она патриотичная, такая чисто с украинским таким намеком, налетом. Вы знаете, я вообще человек не творческий, но у нас настолько творческий коллектив моих сотрудников, я не могла остаться в стороне, они меня вовлекли в это, и они настолько этим все проникнуты, они вот садятся, и невозможно удержаться, чтобы не попробовать что-то сделать. И вот я нашла картинку такую патриотичную и решила ее сделать. Вот, ну и, в общем, то, что получилось, получилось то, что получилось, да. А э, картины вообще эти можно у вас приобретать? Они продаются? Да, можно делать благодейный внесок, благодейный фонд, можно делать благодейный внесок. Нам же надо за что-то покупать шерсть, рамки. Сейчас это все недешево стоит, и, вот. и можно у себя оставить память наших работ. Ну и на завершение. Эта выставка сколько продлится? И приглашайте канатопчан и гостей города. Приглашаем канатопчан и гостей города на выставку, которая проходит в кинотеатре «Мир». Выставка будет проходить в течение 10 дней. 8 числа декабря Будет мастер-класс на 17 часов проведен. Можно записываться в кинотеатре ⁇ Мир ⁇ у сотрудников отдела культуры и в еврейском учебном центре по телефону 6 -13 -61.